Всем привет! Вы на канале Принцесса Кейт. И сегодня я вам расскажу стих Солоухина «Деревья». У каждого дома, что это значит деревья, шкины ветви, большие деревья, их деды сажали своими руками, себе на потеху и внукам на память. А мой по натуре не лирик ли был, что прочих дубов никогда не садил. Под каждым окошком, у каждого тына, рябины, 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 рябины. В дожди октября и в дожди ноября наш сад полыхает, как в мае заря. Вот такой стих написал Солоухин. Вы были на канале Принцесса Кейт. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. И всем пока-пока!